Всем привет! Закончил санузлы, ну и плиточные работы все. Вот так выглядит этот короб в итоге. Здесь не было возможности утопить коммуникации, так как это вент шахта. Поэтому решил собрать его такой короб аккуратный, чтобы он не выпирал нигде, как бы он скрылся. И получается, эта тумба, она облокотилась на этот короб. Это все обработано силиконом, то есть здесь все герметично. Вот как выглядит подключение. Сейчас ставлю везде вот такие сифоны. Там внутри шарик, у стиралки насос. Она под давлением этот шарик поднимает, происходит слив. Потом она перестает сливать, шарик опускается и запирает этот вход. То есть воздух оттуда не идет в машинку. Хорошо придумали такой сифон. Здесь экран. Такой. Там сеточки, полочки. Также все обработал силиконом. Такой пенал вместительный. Здесь будет тройной выключатель, один освещение, один принудительная вентиляция и один включает всю подсветку. Вот так вот получается такая интимная обстановка. Вот он туалет. Сейчас покажу лоджию. Лоджия готова, затерта. Продолжаю здесь работу. Заказчик снес перегородку. Здесь будет такая большая кухня-гостиная. И штукатурки получаются в разных плоскостях. Эта стена и эта. Вот я выставил маяки. Разница у них была больше сантиметра. Вот лишнее я сбил, чтобы не накидывать. А то вот сюда приходил я
почти в 3 сантиметра в итоге. Сейчас здесь около 2. Вот, буду загонять это в одну плоскость. Этот проем будет закладываться, вход будет отсюда. Уже отштукатурил вот эту стену. Здесь у входной двери сделал откосы, сделал их одинаковые. И тут вот все показало, всю неровность. Там была шишка, я ее отбил. Вот эти листы гипсокартона будут служить нам маяками. А дальше в продолжение уже обычные металлические маяки я поставил. Вот, тоже буду выравнивать. Буду выравнивать здесь еще пол, плавно загонять его в ноль комнатам, потому что там был сантиметр перепад, как и здесь, относительно вот этой стяжки. Так, и отштукатурил я вот эту стену. Да, еще вот здесь буду штукатурить, уже готовы маяки. Вот. Ну, в общем, вот так вот. Ну, давайте, друзья, пока.